Сегодня я вам расскажу такой небольшой лайфхак, как сделать, чтобы офисный такой стул, кресло не скрипело, когда на нем сидишь, особенно когда шатаешься. Я думал сначала, что это где-то вверху, на самом деле это здесь. Я вам объясню сейчас, что это скрипит, такой металлический скрежет. Так, разбираем. Пластмасска это снимается легко. Вот, сняли ее. Теперь надо снять вот этот вот фиксатор клипса. Снимается он тоже особо не тяжело. Вот берем здесь, поддеваем, вот так поддеваем, и все. Все, то есть он сполз легко одной рукой. Затем вот шайба стоит заводская. Я сюда даже масло немножко тут накидал, налил точнее. Вот заводская шайба. Сейчас поднимем ее. Секунду. Вот заводская шайба. А вон стоит уже шайба, которую я вытащил. Вот. Когда этой шайбы не было, я сейчас ее не буду вытаскивать. Хотя можно сейчас вытащить, секунду. Доставать не буду, не хочу заморачиваться. Смысл в том, что когда этой шайбы не было, то между этим штоком и отверстием самих вот этих ножек возникал люфт. То есть смотрите, какой тут получается расстояние от штока до до конца этого отверстия. Тут миллиметра может быть 3. И как раз вот эти миллиметра 3 давали такой звук при качании стулом, креслом. Вот. Я взял гайку. Вот. Гайка обычная. Такая, как раз она мне подошла по диаметру наружному. И взял вручную, потратив полчаса, сделал большое внутреннее отверстие. Вот таким вот зубильчиком, или как он там называется. Вот так тер понемножку, и вот у меня метка белая. До этой метки я уже дошел. То есть получается, вот эта гайка была уже до этой метки изнутри высверлена. И когда уже внутренний диаметр этой гайки я сделал как этот шток, я его одел. И вот теперь у нас внутри люфта нет. Поэтому сейчас уже стул не скрипит. Обратно одеваем эту штучку, и все. Такой лайфхак. Поэтому у кого будет скрип стула, не пугайтесь, можете сделать вручную. На все про все уйдет максимум час. Всем пока. Я хотел еще повториться, то извините, то не гайка, а то будете меня потом сулить, а шайба. Перепутал, короче, слова. Всем пока.